Привет! В этом видео будем говорить про такой параметр в нашем объективе, как диафрагма. И детально поговорим, что это за параметр такой, откуда берутся значения диафрагмы, как ее правильно выставлять, как значение диафрагмы влияет на нашу картинку, что такое Т и F стопы и многое другое. А я Василий, давай к делу. Диафрагма на греческом означает перегородка. Это такое устройство, перегородка с отверстием, которое ограничивает проходящий через объектив свет. Правильно будет называть эту диафрагму апертурной. Как раз на английском языке применяется термин aperture, ну или на латинском. И как раз когда вы выбираете на своей камере режимы съемки, режим приоритет диафрагмы обозначается буквой А, aperture. Так диафрагма бывает постоянной и переменной. Постоянную можно встретить на недорогих и миниатюрных камерах, например, телефоны, экшн-камеры, камеры 360, видеорегистраторы, ну и все в таком роде. А также на Авито до сих пор можно встретить старые винтажные объективы, которые были сделаны для пленочных видеокамер, которые также имеют постоянную диафрагму. А перемены встречаются на всех современных полупрофессиональных и профессиональных камерах, где используются съемные объективы, а также в компактных камерах. И называется такой тип диафрагмы ирисовая. То есть это такие лепестки, при прокручивании механизма они как бы закрываются. Переменная бывает с шаговой и плавной регулировкой. Еще бывают револьверного типа и вставные. Давайте посмотрим вот на этот объектив. На нем написано название, а потом фокусное расстояние 58 мм и 1,2. Последние как раз цифры означают диафрагму, то есть ее максимальное открытое состояние. Еще этот объектив мануальный, поэтому сбоку можно также увидеть значение диафрагмы. Диафрагма может обозначаться двумя способами. Первый – это с помощью относительного геометрического отверстия, и второй – с помощью эффективного геометрического отверстия. Не спешите пугаться, сейчас все прям подробно объясню. Вот на объективе, который я рассмотрел, это геометрическое относительное отверстие. Считается оно как отношение диаметра геометрического отверстия в диафрагме к фокусному расстоянию. То есть весьма простая формула. D поделить на F. Поэтому оно и называется относительным, что у нас здесь есть отношение одного к другому, и выражается оно дробью. В нашем случае на этом объективе 1,2, как раз записи дроби 1/2. Но в современных объективах пишут немножко по-другому. Здесь вместо единицы ставят F. И в наше время этот объектив был бы записан так. F/2. F поделить на 2. То есть фокусное расстояние, деленное на 2. Вот давайте сейчас прям реально проверим, соответствуют ли эти цифры реальным значениям. Мне надо измерить диаметр отверстия диафрагмы. Тут диафрагма открывается до размера входного отверстия объектива. Поэтому измеряем просто диаметр вот этого отверстия. У меня тут получается примерно 29 мм. Теперь делим фокусное расстояние 29 мм на 58 мм на его фокусное расстояние этого объектива. Получается 29/58. Сокращаем на 29 все это и получаем как раз 1/2. Заменяем единицу на F, получаем современное обозначение этого объектива. F делить на 2. Можете также попробовать сделать для своих объективов. Тут у нас получается интересная особенность. Чем меньше фокусное расстояние при одном и том же диаметре отверстия, тем больше светосила. Поэтому сейчас можно встретить много недорогих светосильных шириков. А вот светосильные телевики будут стоить просто космических денег, и они будут огромными. Вот давайте сейчас посчитаем, какого диаметра должно быть отверстие для, например, объектива с фокусным расстоянием 500 мм, чтобы иметь такую же светосилу F деленное на 2. Ну тут все очень просто. У нас диаметр отверстия должен быть в половину от фокусного расстояния. Для 500 мм это будет 250 мм должно быть отверстие. Вот такое вот отверстие для того, чтобы в телевике у нас была светосила F деленная на 2. Ну, представляете, какого-то размера будет объектив и сколько он будет весить. В то же самое время для, например, ширика с фокусным расстоянием 16 или 15 мм отверстие будет где-то вот 8 мм. Вот такое вот, чтобы иметь диафрагму F2. В объективах с переменным фокусным расстоянием и диафрагма может меняться. На объективе пишут значение диафрагмы через тильду, где у нас максимально открытое значение при
минимальном фокусном расстоянии и, опять же, максимально открытая диафрагма при максимальном фокусном расстоянии. В моем случае вот кит 16-50, здесь от 3,5 до 5,6. Давайте посчитаем для моего объектива, какое будет отверстие в диафрагме. Тут на самом деле мы можем увидеть, что разбег фокусных расстояний более чем в 2 раза. Однако разбег диафрагм меньше намного, примерно в 1,5 раза. Как такое может быть? Давайте посчитаем при максимальном фокусном расстоянии 50 мм. Здесь диафрагма 5,6. Получается, что 9 мм это диаметр отверстия. Но если мы поменяем на 16 мм, то отверстие будет слишком большим для того, чтобы у нас была диафрагма 3,5. Как такое может быть? На самом деле, если посмотреть на этот объектив поближе, то можно увидеть, что когда меняешь фокусное расстояние, то диафрагма сама зажимается. Как я говорил, существует и другой способ обозначения диафрагмы с помощью T-стопов. T значит Transmission Stop, то есть степень пропускания. В предыдущей главе я рассказывал, что F значение расчетное, то есть какого у нас диаметр отверстия, такая будет светосила объектива. Но у нас стоят всякие элементы, и мы вот накидываем в объектив разные элементы, много линз ставим различных, и на каждой линзе у нас происходят потери в свете, то есть каждое покрытие, каждая линза, она отражает свет, она, допустим, может его как-нибудь преломлять. И в итоге получается так, что два объектива с разным конструктивом, но с одинаковыми отверстиями, да, и одинаковым фокусным расстоянием, будут иметь разную светосилу за счет именно вот этих потерь. Поэтому и придумали T-стопы. А придумали их именно в киноиндустрии. И считается оно так. Вы берете, опять же, вот это диафрагменное число F и делите его на коэффициент светопропускания. Допустим, у вас светопропускание составляет 75%. Тогда вы делите, например, F2 на 75 и получаете 2,7. Это будет уже более приближенное к реальности значение светосилы вашего объектива. T-стопы – это более точное значение, а еще оно обычно контролируется на заводе, и как бы производитель гарантирует, что ты получишь вот такую вот светосилу. Давайте вообще поговорим, для чего нам нужны эти T-стопы. В обычной пользовательской съемке или при фотографии нам никакого значения это не имеет. Мы спокойно используем обычные объективы с F-стопами, ставим, значит, объектив, отрегулировали экспозицию, потом поменяли, поставили другой объектив, опять настроили экспозицию. Но в кино все немножко сложнее. Дело в том, что там нет возможности вот так вот корректировать на глаз, например, экспозицию. Там нужно все это получать точно. Например, на съемке может быть несколько разных камер, меняются постоянно объективы, как правило, это будут фиксы. И вот, значит, снимают сцену, например, с разных ракурсов на разные объективы. И, например, могут на 24 мм взять общий план. И тут же, например, на 85 взять портрет у человека, да, снять портрет. И здесь может получиться так, что сняв вот два разных кадра на разные объективы, у вас получится разная экспозиция. И потом эти кадры будет трудно смачить между собой, когда вы производите монтаж уже. Поэтому для таких целей применяют как раз T-стопы. Это уже точные значения, и сняв на разные камеры или поменяв объектив на одной и той же камере, при одних и тех же значениях, вы, например, поставили T5,6 на одном объективе и на другом, перекинули объективы, получили точно такую же экспозицию. А если мы снимали на обычные объективы, то пришлось бы на посте все это править, получилось бы не очень хорошо. Вы замечали, что вот эти значения 1,4, 2, 2,8 какие-то странные? Почему нельзя, например, использовать обычный ряд 1, 2, 3, 4, 5, 6? Это связано с градуировкой. Сделана она для того, чтобы при переключении, например, с одного значения на другое, у вас экспозиция поменялась на один стоп. Это опять же я говорю в предыдущем видео. Нам, во-первых, эти ступени нужны для того, чтобы использовать их в экспонометре. Давайте я вам прям наглядно покажу, почему такие значения, такой ряд используется в съемке. Чтобы нам поменять экспозицию на один стоп, нам нужно, чтобы у нас проходило света в 2 раза больше,
чем сейчас. Соответственно, нам нужно, чтобы у нас отверстие изменилось в 2 раза по площади. То есть у нас вот здесь получается по формулам S равно 2S. И теперь мы представляем, что такое площадь, и смотрим. У нас получается, что при увеличении площади отверстия в 2 раза, то у нас диаметр увеличивается только на корень из 2. Это примерно будет 1,4. И теперь мы умножаем 1,4 на 2, получаем 2,8. Еще умножаем на 2, там, например, на 4, это получается 5,6. Ну и вот выстраивается такой ряд. Так, а где же здесь значение F2,0? Ну, на самом деле в этом ряду можно менять, разбивают, например, делают шаг через 1/3 или, например, через половину. 1,4 умноженное на 1,5 как раз будет F2. И еще, почему вообще используются такие обозначения диафрагмы? Почему нельзя просто обозначать диаметр, например, отверстия? Тут дело в том, что нам проще, нам не нужно запоминать все эти значения, ряды, что-то высчитывать. Мы понимаем, что два объектива, например, 16 и 50 мм при f деленное на 2 будет иметь одинаковую светосилу. Диафрагма выполняет несколько разных ролей в съемке. Во-первых, она ограничивает излишки света, ограничивает лучи, которые проходят под углом, оставляет более направленные лучи и тем самым увеличивает качество картинки. У нас растет резкость, уменьшаются хроматические аберрации и пропадает виндетирование. Во-вторых, позволяет регулировать экспозицию. И в-третьих, увеличивает глубину резкости. Давайте рассмотрим, как работает оптическая схема с диафрагмой. У нас тут оптическая линия объектива, сам объектив, плоскость, на которой располагается предмет съемки, и диафрагма. Рассмотрим крайние лучи, проходящие через объектив. Как раз они формируют резкость. Поместим между крайними лучами допустимый круг рассеяния диаметром 0,1 мм. То есть все, что крупнее 0,1 мм, мы будем считать уже не резким. Вот расстояние между этими кругами и будет зоной резкости. Если прикрыть апертуру, у нас лучи идут уже по другому пути, и круги между лучами сдвинутся. Соответственно, зона резкости расширяется. Кстати, тут можно увидеть и другую закономерность. Чем меньше круг рассеяния, тем меньше глубина резкости. Например, при съемке 8К размер пикселя меньше, и, соответственно, глубина резкости тоже будет меньше. Держать объект в фокусе будет еще сложнее. Если сказать проще, то, закрывая диафрагму, мы увеличиваем качество картинки. Мы как бы отсекаем все лишнее и некачественное. А когда открываем, то пропускаем больше света и увеличиваем экспозицию в кадре. Конечно, здесь можно сделать очень много оговорок. Дело в том, что современные качественные объективы уже на открытой диафрагме имеют вполне хорошее качественное изображение. Практически нет хроматических аберраций, картинка резкая, и нет, допустим, виндетирования. Но даже на таких объективах, если прикрыться на один стоп, у нас все-таки увеличивается качество. Давайте поговорим про глубину резкости. Как мы уже говорили, чем больше значение диафрагмы, то есть чем меньше отверстия, тем больше глубина резкости. Если плохие фотографы гонятся за маленькой глубиной резкости, для того, чтобы люди не видели, что они, например, снимают свою модель на фоне мусорных баков, то нам в видеопроизводстве такая тема не подходит. Во-первых, очень трудно держать в фокусе наш объект съемки. Особенно если у вас продакшн, и, например, вы снимаете на мануальные объективы, то ваш фокус-пуллер просто офигеет на открытой диафрагме снимать вашу модель и держать ее постоянно в фокусе. Поэтому в видеопродакшене практически не снимают на полностью открытых диафрагмах. В кино я почитал статьи, вроде как бы используют диафрагму f2.8. И вам, если вы, например, даже снимаете себя, немножко прикрыв диафрагму, можно облегчить работу своего автофокуса, особенно если у вас какой-нибудь Panasonic, Fujifilm. Да и фото вам, скорее всего, маленькая глубина резкости будет мешать. А на полнокадровых камерах, например, с объективом 85 мм f1.4, может получиться такая история, что вы, например, снимаете свою модель, навелись на глаза по фокусу, сфотографировали, а у нее получилось, что нос и уши уже не в фокусе.
Ребят, можно встретить, начинающих видеографов, которые снимают и пытаются с помощью диафрагмы ограничить количество поступающего света. Я думаю, они где-то услышали про правило 180 градусов, что, мол, разница между частотой кадра и выдержкой должна быть 2 раза, и они стараются придерживаться этого золотого правила кинематографа. Они выставляют на своей камере режим P, то есть приоритет выдержки, и камера уже сама автоматически пытается зажать диафрагму. И когда ты снимаешь, например, в светлое время суток, то там диафрагма зажимается просто до каких-то, очень маленьких значений. Так, сейчас я снимаю на приоритете выдержки. И давайте выйдем на улицу, посмотрим, как изменится картинка. Вот так у нас выглядит приоритет выдержки. Как вам картинка? Сейчас диафрагма зажимается до 14-13. Выглядит примерно как на телефон или даже на экшн-камеру. Из-за того, что слишком большая зона резкости. И кроме того, данный способ регулировки экспозиции, он неверен потому, что у вас будет постоянно скакать качество картинки. То есть, прикрывая диафрагму, у тебя качество сначала растет примерно, до 6, до 7, до 8 ты прикрываешь диафрагму, а потом качество, наоборот, начинает ухудшаться. Вот давай посмотрим один из примеров, который я сделал. На мой взгляд, значение диафрагмы должно выбираться только исходя из вашей художественной задумки. На мой взгляд, единственный вариант использования диафрагмы для регулировки экспозиции только если вы, например, снимаете в ночное время суток. Вы приоткрываете уж диафрагму на полную, потому что хуже, чем высокое ISO, ничего не бывает в съемке. Такую картинку всегда можно увидеть. Давайте разберем, как влияет значение диафрагмы на качество нашей картинки. И для наглядности я возьму винтажный советский объектив Helios, потому что он архаичный, и в современном, например, объективе вы, скорее всего, разницу не увидите. Она будет прям минимальная. Я говорю это именно про видео. На фото, да, можно там с лупой разглядывать попиксельно и увидеть какие-то недостатки, но в современных объективах уже на открытой диафрагме будет приличное изображение. Я, например, снимал на свои Panasonic, даже недорогие, на открытой, например, 25 мм на открытой диафрагме дает уже приличное изображение 4К. Но в этом объективе давайте вот прям на примерах посмотрим. Для начала я открою диафрагму на максимальное значение 2.0 и буду двигаться по вот этим стандартным шагам. Тут, вот как мы видим, у нас очень узкая зона резкости. Буквально сантиметр будет резким, остальное все размытое. Еще можно заметить, что резкость очень плохая, изображение мягкое, даже в зоне резкости. Можно заметить сильные хроматические аберрации на контурах объектов. Это видно сразу и невооруженным взглядом. Теперь прикрою до 2.8. Здесь мы видим, что у нас изображение уже стало чуть резче и меньше хроматических аберраций. Зона резкости также выросла. Теперь 4. Здесь все еще лучше, но не идеал. Теперь 5.6. Как вы видите, уже объекты заднего плана стали немножко попадать в зону резкости. По крайней мере, очертания видно. Теперь 8. У нас же стало чуть резче. Давайте сравним его с диафрагмой 2.0. Разница просто колоссальная. Теперь значение 11. Тут уже резкость начинает снижаться, потому что оказывает влияние эффект дифракции. И последнее значение у меня на объективе это 16. Тут опять же происходит падение резкости из-за дифракции. В предыдущей главе я сказал, что с помощью прикрытия диафрагмы можно получить более качественное изображение. Однако, прикрывая диафрагму дальше, мы встретимся с обратным эффектом, который, наоборот, ухудшает качество картинки, и называется он дифракция. Я думаю, все в школе проходили по физике эту тему. Дифракция – это когда мы, например, светим через отверстие и получаем на выходе не точку, а круги. Когда свет проходит через слишком
маленькое отверстие, то свет начинает вот на краях отверстия преломляться. Ну, насколько я понимаю, это один из частных случаев интерференции. Ну и то же самое, конечно, в фотографии и видеографии. Закрывая отверстие слишком сильно, у нас качество падает, то есть разрешение нашего объектива падает, разрешающая способность. Поэтому на крупнутых камерах старайтесь не прикрываться больше f8. На полнокадровых эти значения чуть больше. Например, вплоть до 11 можно прикрываться спокойно. Хотя некоторым фотографам нравится этот эффект, когда вы в темное время суток снимаете какие-то точечные объекты света, да, какие-нибудь светильники, то вы получите звездочки, вот такие вот. Еще высокие значения диафрагмы могут применяться при ландшафтной фотографии, когда у вас, например, кусты перед вашей камерой, и вам нужно, чтобы и кусты, и, например, горы, которые на фоне, для того, чтобы они попали в зону резкости, стараются прикрыть диафрагму до максимальных значений. Однако все это можно делать без проблем, если сделать брекетинг по фокусу. Давайте разбираться, в каких ситуациях какие значения диафрагмы нам использовать. Тут вообще забавно, некоторые люди, покупая объективы, например, со светосилой 1,4, дорогущий объектив, они стараются его использовать на максимум и постоянно снимают с полностью открытой диафрагмой и получают просто хреновые фотографии и видео. Вообще значения диафрагмы выбираются исходя из вашего объектива. Если у вас, например, винтажный или какой-нибудь недорогой китайский объектив, то на открытой диафрагме и даже на один столб прикрыв, вы будете получать хреновое изображение. Будет софт-фокус, хроматические аберрации, виньетка. В то же самое время, если у вас качественный, современный объектив, какой-нибудь G-Master от Sony, или мне нравится, вот я снимал на Panasonic, у них хорошие линзы, там можно практически на открытой. У вас, например, объектив 1.8, f1.8, можно на 2.5 уже получать прям хорошее качественное изображение. Открытая диафрагма хороша тем, что можно объект вашей съемки отделить от фона. Ну и такие фотографии или видео смотрятся чуть дороже. Но не надо прям на самой открытой. Вы можете отделить от фона и на диафрагме f2.8, который я говорил в кино, зачастую используется. Ну и тут, конечно, еще и другие факторы есть, то есть фокусное расстояние. Например, можно отделять от фона на длиннофокусном объективе даже на значениях диафрагмы 5,6. Приоткрывая диафрагму, мы как бы создаем такой художественный эффект. Мы отделяем человека, то есть переносим фокус нашего зрителя именно к объекту. Например, объект может располагаться где-нибудь сбоку кадра, но вы можете все сделать так, чтобы зритель обратил именно на человека внимание. Опять же, если вы, например, какие-нибудь влоги снимаете на улице, то, прикрыв диафрагму, вы как бы переводите внимание своего зрителя на вас, чтобы он не отвлекался, там у вас может происходить всякое вакханалия на заднем плане, но зритель не будет сильно на это отвлекаться. Прикрыв дальше диафрагму до, например, 4, вы также остаетесь в фокусе. Задний фон чуть-чуть размыт, но людям интереснее смотреть вашу картинку. Опять же, если вы делаете влоги, то снимать на полностью открытой нет никакого смысла. Чуть прикройте ее, и у вас получится приятный задний фон. Люди будут как-то тоже на фон обращать внимание. В кино это применяется так. На прикрытой диафрагме могут снять общий план, чтобы в фокусе было все, чтобы мы видели, что происходит. А потом уже, когда нужно показать одного из человека, передать его эмоции, его снимают крупным планом, и как раз на чуть приоткрытой диафрагме получается размытый фон, мы как бы фокусируемся на этом человеке. Давайте подытожим. Регулировка диафрагмы является исключительно художественным приемом. Вы должны стремиться к тому, чтобы настраивать камеру, исходя из своего художественного замысла, а потом подстраивать всю обстановку под камеру, а не камеру под обстановку. Особенно если вы снимаете постановочные кадры, то это сделать несложно. Ну и, конечно, для репортажной съемки все методы хороши, поэтому в темное время суток, не грех приоткрыть диафрагму. Так, а на сегодня у меня все. Спасибо, что смотрели видео. Пока.